Шлем есть! Меня если легавый остановят! Нет места! У меня шлема нет! Ладно! Меня домой! Курсал? А нахуя арбуз? А почему он фоткался? Нахуя арбуз? Он их узнал, что ли, или что? Бля, модик топ. Эй! Где Саня? Что за хуйня, блядь? Как они до этой хуйни додумаются вообще, блядь? Это кто? Я такого не знаю. Блядь! Что, на мопед сядет свой? Будет погоня? Блядь, легавые! Понял. Сука, блядь! Блядь! Не заканчивай! Ух, блядь! Что за хуйня? Ну что ж, Лив, вот мы и встретились. Я даже успел соскучиться, МС Пончик. Кто это? А ты не устал за мной гоняться? Ты что, сыночек, соскучился за Алькатрасом? Стивен, пошел нахуй отсюда. Погромче говори, ебать. Пошел нахуй, что непонятно? Что тебе непонятно? Ты слишком близко подобрался. Чё? Бам. О, неплохой ударчик, конечно же. Что за хуйня, боже. Привет. Недавно Бля. нашел игру, в которой можно получать деньги. Да ты Сейчас что? я поделюсь своими успехами в этом проекте. Игра называется Golden Tee. Я играю в нее уже несколько месяцев. И вот что у нас. Так, ну играть... Игорь. О. Опа, Санчо, здравствуйте. Папау, папау, пау, папау, папау, пау. Парень, слушай, а не подтолкнешь машинку? Вот это что ли? Не на Казантип. Подвезете на Казантип. Да. Тяжело на такой ездить. А? Тяжело ездить на такой. Поехали. Ну, поехали. Слушай, там далеко-далеко есть земля. Там Новый год, ты не поверишь, там Новый год 2 раза в год. О, Там снег, там столько снега, что если б я там не был сам, я б не поверил, что бывает столько снега, что земля не видит. Блять! От свечи сгорели нахуй! Выходи, пока сигареточку перекури, я быстренько все залатаю, все проблемки, и дальше поедем, ладно? Шеф, будет сделано.
Дружище, подай пятнашку, пожалуйста, если тебе не лень. Слушай, Саш, а сколько мне заплатить тебе надо будет? Ты со мной хочешь говорить про деньги? Ты не видишь, как я выгляжу, я не понимаю. Я миллионер, Миша. Бля. Лимузины, девки, курочки, бараны на даче, домохозяйки, золотые украшения, бассейн. А чё ж ты тогда на фуре разъезжаешь, а? У меня один пидор лимузин украл. Да. А не, Давай чинить нахуй и поехали. Миллионер нахуй. Ребята, Блять, этих ботинок не могу. есть! Слушай, а знаешь, как дальнобойщики называют велосипедистов? ну как же? Хрустики. Еще один. Выходит, вообще хорошая, вот можно в жены брать ту девчонку, путану вот подобрал, можешь ее в жены брать, если она тебе еще и, она тебе колеса еще, когда тебя Че, блядь? подкачивает тебе колеса, можешь ее еще и в жены брать. Значит, еще один. Что? Когда дальнобойщик слазит, с фуры, проверяет колеса, знаешь почему? Ну почему? Потому что у него яйца прилипли к этому. Слушай, давай я здесь, мне сейчас направо поворачивать. Прошу прощения, я, к сожалению, мне надо с тобой попрощаться. Как выключился? После вот этих вот всех наших историй дружеских, ты вот так вот берешь меня и выгоняешь. Там далеко-далеко есть земля. Там Новый год, ты не поверишь, там Новый год 2 раза в год. Вот. На Казантип! Подкиньте, блядь! Опа! Машина нахуй, а? Да. Куда путь Опа. держишь? Казантип! А чураки есть у тебя? Какие чураки нахуй? У меня Ну-ка. нет никого. Может ты подкинешь мне? На Казантип? Казантип вообще Давай, еще я как раз работает? туда и еду. Поехали. Блядь. Блять. Воу. Нихуя тачка. Свет! Свет, ёп. Ого. Я сейчас на рыбалочку заеду, потом приеду, хорошо? На рыбалку заеду, удочку закину, и потом приеду за тобой. Так. Не понял, это типа бледуха, вот это кто-то долбит. Свет, ёп. Я сейчас Вот на это рыбалочку вот. заеду, Вот это вот. потом приеду, хорошо? Бля, да ты чё? На рыбалку заеду, удочку закину, и потом приеду за тобой. Ебанулся. На рыбалочку едем. Правильно, Сколько? неплохо балуют. 59. Да, 50. За поездку. За Казантип. Я охуел. Как? Просто как? Скажи, объясни мне, как? Давай без лишних вопросов. Эта песня посвящается самому крутому рыбаку в мире. О, Опа. родная! Ты для меня родная! Мне не нужна другая! Приехали? Не верь! Что? Приехали уже. Где море, где пляж, где телочки, музыка? Ты куда меня привез, блядь? Куда, блядь? В Казань, тип. Казань. Попросил тип. меня в Казань. Вася, полторушку гони! Кого? Кого? О.